Друзья, ставьте вподобайка, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, переможем у разум. Источники сообщили, что Запад, похоже, определился со своей стратегией со стороны Украины. В деталях возможно корректировки, однако общая суть будет выглядеть так, пишет телеграм канал Почарский Холм, и за данным Джерел контролируется Дмитром Разумковым, дали мову оригиналу. Американский эстеблишмент все же сошелся во мнении, что идея изоляционизма подрекает Трампам, да США вредно, так как она уничтожает влияние США в мире и искусственно усиливает влияние Англии и Франции. Это означает, что такими тампами с Европой придется конкурировать на рынках. Именно этим объясняется легкий рост рейтинга Байдена. С одной стороны, сближение Трампа с Ники Хейли, с другой по войне России с Украиной. Позиция следующая. Путину нельзя дать выиграть Украине, нельзя дать проиграть. При этом большинство экспертов крайне скептически относятся к перспективе полной победы Украины. Ей просто не хватит людских ресурсов. Причина безграмотное руководство команды Зеленского, которая даром потратила драгоценное время устроила противостояние с генералом Залужным и фактически провалила мобилизацию. Рассматривается следующий вариант. В течение лета и начала осени ВСО будут самоотверженно отбивать все атаки ВСРФ, в течение которых Россия сожжет основные запасы своей техники. Далее ВСУ получит запада боеприпасы F-16, пойдут вперед и даже отобьются часть территории. В идеале ВСО прорвут российскую оборону и выйдут к Азовскому морю, разорвав российский сухопутный коридор на Крым. Крымский мост, а к тому времени будет разрушен. Однако всей Украине будет понятно, что успеха секрета, что это западное оружие, а не дипломатия Зеленского, основная заслуга в передаче оружие Украине будет отдана Англии, то есть послу Залужному. Украинское наступление подходит, будет на последнем дыхании и в какой-то момент полностью иссякнут ресурсы и Россия технически, а Украины людские. Стороны придут к Корейскому перемирию без переговоров и без подписания договоров просто перестанут стрелять в раз Зеленского обедет о здовещий смысл, Россия и США меняются никами. И все, естественно, такой вариант не устроит ни российских империалистов, ни украинских ура-патриотов. Российская угроза не исчезнет, а Украина выйдет на примирье с массой потерянных территорий. Ура, патриоты Украины будут глубоко возмущены. Они будут вопрошать, кто довел до такой жизни. А далее все будет интересно. США уже непреклонные К 2025 году должны состояться выборы президента Украина, Независимо от того, будет Украина перебивать состояние войны или нет, по факту не будет. Перед выборами должны пройти полноценная избирательная кампания, то есть должны быть допущены к эфиру все телеканалы, работу которых позволяет закон не только дружественные Порошенко, все единые, телемарафон должен быть распущен. Выборы должны пройти свободно и демократично по западным критериям. Очевидно, на таких выборах Зеленскому Каюка за период предвыборной кампании ему припомнят все, а уровень жизни рядовых украинцев корректировать будет Запад. Кто выиграет на этих выборах? Залужный разумков Порошенко Кличко. Сейчас мы гадать не желаем. На выборах увидим, куда он поденется после выборов Зеленский. Также гадать не хотим. Заметим только, что есть высокая вероятность, что Израиль его не примет. В России по всему его просто сдадут в поликлинику для опытов, а во всем остальном мире его достанут спецслужбы США по делу Коломойского. Финальная серия. Слуги на Народа для главного героя буде совершенно ні вісіла й пояс простіті. мало по-настоящему стоящих інсайдів Ні много маковлюк склашний таргін. В той же час ось про який мирний того говорять у мережі. Віддати дві області та поділити Крим. Стало відомо, який план РФ намагається узгодити у США. Журналіст Ду Гордон дізнався від своїх джерел про ключові тези російського мирного договору. Який глава МВС Російської Федерації привіз у США Україна має повністю вийти з Донецького. Скої та Луганської області РФ передасть Україні Запорізької АЕС контроль над демілітаризованою 100 кілометровою зоною уздовж Дніпра та Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити в конституції позаблоковий статус і не вступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити у конституції поняття армії мирного часу у складі 350 тисяч осіб і мати повний перелік озброєння. Зокрема, Україна не зможе мати понад 125 бойових літаків будь якого яких типів Криму визначається, як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та РФ США знімає санкції, пов'язані з поставками в РФ високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. РФ готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей у повному обсязі РФ нічого не має проти вступу України до ЄС. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів. Морів про парамир'я у форматі Росія США Китай, С Україна необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки, кожен робить сам. До зустрічі друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.